фальсифицируем громадские слухи. не вам Нет, нет, Я все слышу. Люди добрые, это, было сказано Бог. С 1 января 2007 года мы провели в городе более 300 громадских слухов. Если люди говорили нет, ни один объект не построен. Сказали, вы спросили, Если вы говорили да, устроили. устроились. Я не, не поддерживаю линия. никого. Я не голосую. Я здесь администратор для того, чтобы провести слушание. Вы слышали мнение <связываю> <связываю> людей? Нет. Зачем вы тратите время и издеваться? <связываю> Нам нужно <не связываю> <ужас>. рисование. <связываю> чтобы мы не собирались здесь каждый там день, два, неделю, месяц. Мы должны полностью пройти по процедуре. У представителя Загудовника есть еще что-нибудь сказать?

Громадский слухань имеет совещательный характер. Да, да. Согласно закону. Окончательное решение будет принимать городской совет. Своим голосом. Я вам уже сказал. Ни в Стоп, стоп, стоп. Я вас не слушаю не О, нет. О, нет. Я вам сказал, что если люди сказали нет, О, нет. О, нет. Рада принимает и решение «нет». Не Если вы люди не говорят «да», вы Рада принимает ли? решение это «да». Диктат. Поэтому это я вам это говорю, фашист. что это ваш протокол будет Надо вынесен на заседание фашист. Совета нет. и будет принято окончательное решение. Нет. Поэтому, нет. кто ставлен на голосование? Я так понимаю, что больше мы собираться не будем. Я думаю, Все понятно. А мы же Раису выбрали еще в прошлый раз Еще на первом Вы даете право подписать рейс Ивановну Нет жителей дома Да Оличай Старшая Ну у нас записана Татьяна Ивановна Татьяна Владимировна Ну она представитель У нас еще не меняется с прошлого вторника Есть представитель замовника Есть представитель мешканцев. Так чтобы потом не было никаких концентраций, кто как голосовал, кто против голосовал. Никто. Я предлагаю стоп. Я предлагаю. Вот берем Валентина Степановна, понимаете, мы не заинтересованные люди, мы не представители забудовника, мы не представители вашего дома, нам от встретиться не холодно, не жарко, поэтому еще. Подождите, в этом отношении... Нет, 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 нет. Стоп, стоп, В этом отношении мы должны быть без пристрастий. И давайте третьего, третьего счетчика из мешканцев. Кто хорошо считает, давайте сюда выходим. кому вы доверяете? Мы сейчас будем считать по головам. Так, у нас в списке, в списке Зарегистрировано. 103, 103? 103 особы, да. особы. Вы проверяли, смотрели, кто там регистрировался. Я верю вам, это все мы паспортов не спрашивали. Кто... Мы пересчитали. Больше их не должно быть. Меньше будет. Кто-то уже отошел, смотрю, кому-то уже стало скучно. Поэтому. Кто? Люди добрые. Давайте уже будем как-то приходить к результату, да? Кто за проект? за проект містобудівного обґрунтування. Кто за? За какой проект? За какой проект? За этот проект, который предложений, который мы рассматриваем. Вы за? проект, да. кто за? Никто. Вы, за проект? Не, кто. вы за проект, А, а мы, вы за проект, що а, а, вы а вы за а а вы вы а Паспорт Пас Пас давайте. Пас да, вы не кто против строительства? Откуда ты вообще взяла? бачишь? Пекошка! Право стерпить, вот стоит. Забирайте. пожалуйста. Нина, поднимай руку. У вас получится хорошая кино

97 против. Кто отнимался? А кто вы такая, скажите, пожалуйста? я вам много пожалуйста. Я, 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 я понимаю, да. А что вы снимаете? Простите, а заберите, пожалуйста, руку. Громада а не, да, не поднимала проект места будильника. Нет, конечно. Проект будет. Вы это и... Рейсование его, подпишем, мы можем протокол, да, протокол, протокол, наклеить его на подъезд, вы посмотрите, видеосъемка будет. А Все. На изготовление протокола пять дней. Пишем рады будет Верес, желтый. Он китушка, познакомьтесь, кто она такая?